Ребятки, вот я сейчас... Привет всем. Вот я, короче, сейчас ем борщ. Борщ, короче, и в борщ с перцем. Красный перец. Как-то так. Выключай. Я просто, если бы трезвый, я бы это не снимал. Это назову я, короче, пьяный капитан. Ничего страшного, я еще вам набережную покажу. Тарелка инопланетян. Видите, перцушка? Не запугу. В колонии тоже нет записи, что он сидел.